Тео немножко начал сопеть носиком, так я беру масло. То есть первые признаки там типа насморка. Вот так вот. Разотрем. Да? Угу. Все, у меня уже рука в масле. Дышим. Ингаляция. Глубоко вдыхай. Все, и вот здесь вот носик я ему вот так вот. И сейчас на стопы сделаю онгард. Сегодня уже второй день. Насморка нет. На стопы делаю онгард. Ага, щекотно? Сотрем все по икрам. Кстати, очень хорошо тоже вот здесь растирать масло. Все. Спать.